Перед началом ролика я хочу, чтобы вы подписались на мой канал. И побыстрее, иначе автоботы захватят мой канал. Это Акира, молодой человек, который помешан на играх и проводит все свое время за компьютером. Он живет один в ужасной квартире. Однажды, когда он шел в школу и играл в телефоне, две девочки заметили его и спросили: «Это не Акира?» Он играет на улице, в школе, на переменах и даже во время уроков. Но он все равно получает отличные оценки на экзаменах. Разве это нормально? Услышав их разговор, Акира подумал: я не понимаю, почему люди все так усложняют. Я могу сдать экзамены за минуту, даже не готовясь, а потом снова играть. Внезапно перед ним появился огромный монстр. Загорелся обратный отсчет, и когда он закончился, монстр напал на Акиру. Акира увернулся от двух ударов, упал на землю и заметил рядом колесо. Он схватил его и побежал, а монстр гнался за ним. Все еще не понимая, что происходит, Акира решил, что ему нужен план. Он заметил заброшенное здание впереди и побежал туда. Монстр последовал за ним, но Акира спрятался наверху. Его нога соскользнула с обломков, но он сделал большой прыжок и оказался на другой стороне. Акира направился к крыше, а монстр следовал за ним. Но Акира уже был готов к нападению. Он держал в руках веревку и ждал. Монстр попался в ловушку, и на него обрушилась огромная бочка. Но этого было недостаточно, чтобы убить его. Монстр оттолкнул бочку и приготовился к новой атаке. Акира быстро понял, что монстр прыгнет так же, как и в прошлый раз, поэтому он поставил металлический прут, который пронзил его живот, и монстр упал, истекая кровью. Акира победил в этой битве. Внезапно позади него появилась девушка и сказала: «Я не ожидала, что ты победишь моего питомца». Снова начался обратный отсчет, и когда он закончился, рука Акиры отлетела, и он упал на землю. Девушка улыбнулась и сказала: «Теперь начинается настоящее веселье». Акира очнулся и обнаружил, что находится в людном месте, где все были скованы цепями, включая его самого. Он заметил, что его рука снова стала нормальной. Девушка появилась перед ними на сцене и представилась как Миан. Она начала объяснять, что они были выбраны для участия в эксперименте, и их существование было стерто из всех записей, поэтому они считались мертвыми для общества. Один из них прервал ее, сказав: «Хватит нести чушь». Она ответила ударом, который мгновенно оборвал его жизнь, и холодно улыбнулась, сказав: «Спасибо, что стал примером для остальных». Затем она пояснила: «Как видите, я могу превратить свою руку в пушку, и у каждого из вас есть такая же способность, которую вы можете использовать в бою. Но сейчас вы скованы цепями, и это мешает вам использовать ее. Когда цепи станут красными, вы сможете использовать свои способности. Здесь нет правил, кто кого убивает. Это законы нашей программы». Затем она обратилась к Акире: «Кажется, тебе нравится эта игра». Он ничего не ответил. Другой человек вышел вперед и спросил: «Кто вы? Что это за место? И зачем вы это делаете с нами?» Она ответила: «К сожалению, мы не можем ответить на эти вопросы». Он снова спросил: «Зачем вы убили того, кто возражал? Вы могли бы остановить его, не убивая». Она зловеще улыбнулась и сказала: «Хороший вопрос, но я убила его, потому что я плохой человек. Это ответ на твой вопрос». Другая девушка перебила ее и спросила: «Почему ты выбрала именно нас?» Мион ответила: «Вы были выбраны случайно, ничего больше». После этого их отвели в их комнаты. Когда Акира зашел в свою, с него сняли кандалы. На столе он нашел бумагу, в которой описывалась его способность. Прочитав ее, он был шокирован, но подробности способности не раскрывались. В этот момент Мион наблюдала за ним и сказала: «Акира мой любимый. Давайте начнем первую программу». Начался раунд, и Акира вошел в класс, где увидел своего противника, сидящего на стуле с посохом в руках. Обратный отсчет начался с 5, и когда он достиг 0, кандалы открылись. Противник превратил свой посох в меч и безжалостно атаковал Акиру. Акира уклонялся от его последовательных ударов и ударил его по лицу стулом, затем бросил в него несколько стульев, но противник разрубил их все один за другим. Акира выбежал из класса, и противник преследовал его, пока они не добрались до другого места. Там противник увидел, что Акира уверенно стоит и ждет его. Противник сказал: «Ты уверен в себе после того, как сбежал? У тебя должно быть есть план». Акира ответил: «Я не решался использовать свою способность, потому что она очень опасна». Противник атаковал его, но Акира сказал иллюзия и добавил: «Моя способность превращает мою руку в пушку». Противник испугался и спросил: «У него такая же способность, как у Мион?» Конечно, рука Акиры превратилась в пушку, и он выстрелил, отбросив противника в стену. Акира сказал: «Сдавайся, или я выстрелю еще раз».
Сначала соперник колебался, но, посмотрев Акире в глаза, понял, насколько тот опасен, и сдался. Таким образом, Акира выиграл раунд, и его рука вернулась в нормальное состояние. Мион захлопала в ладоши и сказала своему спутнику: «Акира убедил тебя, что его способность — это пушка?» Затем, хитро улыбнувшись, добавила: «Он, конечно, так сказал, но это была ложь». Чтобы лучше понять историю, давайте вернемся к тому моменту, когда Акира обнаружил свою способность, написанную на бумаге. Твоя способность — это то, во что верит твой противник. Другими словами, если Акира убедил своего противника, что его способность превращает руку в пушку, и противник поверил в это, то он действительно мог использовать эту способность. Это обманчивая и гениальная способность. Тем временем мы переходим к новому персонажу по имени Юрий, которая готовится к бою. Ее противником был старик, способный определить состояние человека по запаху. Он понюхал ее и сказал: «Ты ведь не замужем, верно?» Смутившись, Юрий ответила: «Держись от меня подальше, извращенец». Но как только прозвучал обратный отчет, мужчина набросился на нее. Когда наручники спали, она нанесла ему мощный удар ногой в лицо. Однако старик вытер кровь с лица, как будто ничего не произошло. Затем он начал грубо разговаривать с ней и даже снял штаны, показав, что он настоящий мерзавец. Он снова бросился на нее, но Юрий, оцепенев от шока, не могла пошевелиться. Он схватил ее и снова понюхал, бормоча отвратительные слова. Тогда Юрий вспомнила свое тяжелое прошлое. Охваченная яростью, она схватила его за руку и сломала ее. Мужчина отпрянул от боли, но она не дала ему шанса. Она ударила по земле, подняв облако пыли, а затем появилась у него за спиной и нанесла сокрушительный удар, который решил исход боя в ее пользу. Кстати, способность Юрий заключается в том, что она может увеличить свою физическую силу в 5 раз. Однако зрители были удивлены, потому что из-за этой способности ее движения должны были стать затруднительными, если не невозможными. Но она двигалась с невероятной ловкостью. Может ли эта девушка быть гением? Несколько часов спустя Акиру отвели на вторую программу, где он оказался в комнате с 4 другими участниками. Мион объяснила им по громкой связи, что вторая программа будет состоять из командных боев 5 на 5. Затем она закончила разговор, оставив всех в напряжении. Один из них предположил: «Кажется, мы в одной команде. Может, познакомимся друг с другом?» Он представился и рассказал о своей способности превращать кнопки в веревки. Какая бесполезная способность. Затем Юрий представилась и рассказала о своей способности увеличивать физическую силу в 5 раз. Другой молодой человек по имени Красаки поделился, что его способность превращать любую палку в меч. Затем крупный мужчина заявил, что его способность стать непобедимым на 2 секунды. Но он твердо добавил: «Я отказываюсь использовать силу, которую мне навязали без моего согласия». Он казался принципиальным человеком. Настала очередь Акиры, но он колеблется, думая, стоит ли мне рассказать им о своей настоящей способности. Конечно, нет. Затем он говорит им: «Моя способность превращать руку в пушку». Про себя он продолжает: «Я не раскрою свою настоящую способность, потому что не знаю, станем ли мы врагами в будущем. Моя способность будет бесполезна против того, кто знает ее секрет. Если я кому-нибудь расскажу, то буду зависеть от них». Акира просит Юри продемонстрировать свои физические способности и предлагает ей прыгнуть, чтобы проверить ее силу. Она соглашается и прыгает, используя свою способность, но Красаки думает про себя: «Погоди-ка. Если она прыгнет сюда, это будет катастрофа». Юри прыгает и достает до потолка, при этом ее юбка задирается. Красаки закрывает глаза, говоря: «Вот это катастрофа». Даже этот здоровяк закрывает глаза. Но извращенец с лицом обезьяны смотрит на нее влюбленными глазами. Юри быстро замечает это и опускает юбку, сердито приземляясь на пол. Она кричит: «Черт бы вас всех побрал! Вы меня обманули, извращенцы!» После этого их вызывают на арену, чтобы начать матч. Мион объявляет в микрофон, что формат будет индивидуальным 1 на 1. Бой заканчивается, когда один из соперников теряет сознание, сдается или умирает. Первый бой проходит между извращенцем и девушкой по имени Рин Каширин. Они выходят на арену, и начинается обратный отсчет. Перед началом боя Рин обращается к сопернику: «Ты можешь отказаться? Я боюсь драться, но не знаю, что со мной будет, если я проиграю. Пожалуйста, просто сдайся и дай мне победить». Обезьяноподобный мужчина отвечает: «Твои слова очень милы, но я уверен, что под этим платьем ты что-то скрываешь, не так ли?» Рин отвечает: «Ты неправильно понял. Я надела это платье только потому, что в нем сюда пришла». Затем она добавляет: «И, конечно, я не буду просить тебя сдаться бесплатно. Я предложу тебе хороший подарок взамен». В этот момент у извращенца просыпаются инстинкты. Он отвечает: «Твое предложение очень заманчиво, но я не могу его принять. Мои способности слишком сильны, и я могу случайно убить тебя, если буду их использовать. К тому же я не люблю бить девушек».
Так что давайте проигравший в этом споре просто уйдет. Рин соглашается и говорит: ладно, я выбираю орла, а ты решку. Человек-обезьяна подбрасывает монетку в воздух, но не успевает ее поймать, как его пронзает несколько острых лезвий, и он мгновенно умирает. Самое шокирующее в этой ситуации то, что Рин убила его, даже не пошевелившись, и все были в шоке. Акира спрашивает, в чем ее способность. Все, что они видели, это как она взмахнула рукой, и из ниоткуда появились лезвия, которые убили человека-обезьяну. Прибежали медики, чтобы проверить его состояние, и, убедившись, что он мертв, сказали, что заберут тело. В этот момент Юрий заплакал. Все поняли, что это не шутка. Это вопрос жизни и смерти. Однако Красаки сказал, что он был неосторожен и поэтому умер. Если бы он продержался еще немного, мы бы хотя бы поняли, в чем ее способность. Какой же он неудачник. Юрий сердито ответил: как ты можешь так говорить о человеке, который только что умер? Камагири тоже возмутился: я тоже этого не приму. Не говори так о товарище по команде, который только что погиб на арене. Забери свои слова обратно. Но Красаки твердо ответил: я не возьму их обратно. Акира почувствовал, что этот внутренний конфликт может обостриться. В этот момент Рин заметила спор и сказала своей команде, что этот конфликт сыграет им на руку. Но ее команда выглядела расстроенной, и она спросила: вы все злитесь, потому что я кого-то убила? Кстати, он сказал, что у него есть способность, которая может меня убить. Если бы я его не убила, он бы убил меня первой. Акира решил вмешаться и сказал: хватит. Мы одна команда. Давай сосредоточимся на победе сейчас и оставим эту дискуссию на потом. В конце концов, все соглашаются, и начинается следующий матч между Камагири и девушкой по имени Татара Рин. Шрисаки замечает, что Татара выглядит необычно спокойной, несмотря на то, что стоит лицом к лицу с кем-то столь же крупным, как Камагири, и предупреждает его: будь осторожен с ней. Давай не допустим повторения того, что случилось с человеком-обезьяной. Камагири успокаивает его, говоря: не волнуйся, но он также замечает странное самообладание девочки. Начинается обратный отсчет, и как только он заканчивается, наручники снимаются. Камагири бросается прямо на нее, но она внезапно поднимает руку и говорит: я сдаюсь. Все в шоке. Девочка проигрывает, и Камагири объявляется победителем. После возвращения Рин спрашивает ее: зачем ты это сделала? Татари отвечает: потому что мой противник слишком силен, и я никак не смогу победить его. Когда я скопировал его способность, ничего не произошло. Когда я не могу сразу понять способность после копирования, это означает, что у нее есть какое-то условие, делающее ее бесполезной для меня. Кстати, способность Татары заключается в том, что она копирует способности других людей в 10-й степени от их силы. Так вот, когда она попыталась скопировать способность Камагири, которая делает его неуязвимым на 2 секунды, у нее получилось всего 0,2 секунды. Рин разозлилась и сказала ей: я тебя не прощу. Ты понимаешь, что это командная битва? Если мы проиграем из-за тебя, мы все можем быть наказаны. Однако девочка успокаивает ее и обещает, что обязательно выиграет следующий раунд. Рин отвечает: хорошо, прости меня за то, что я вышел из себя раньше. Следующий матч начинается между Крисаки и другой девушкой из команды соперника. Как только она выходит на арену, Рин обращается к ней: не забывай о своем обещании мне, хорошо? Начинается обратный отсчет, и когда он заканчивается, наручники снимаются. Девушка достает рогатку и стреляет в Крисаки маленьким шариком, но он его отбивает. Внезапно шарик превращается в огромный золотой шар, раскрывая ее способность. Красаки превращает свой посох в меч и нападает на нее. Девушка решает запустить сразу 3 шарика. Красаки уворачивается от всех 3, но внезапно сверху на него летит 4-й шарик. Он разрезает его пополам, не раскрыл им свою истинную способность, которая заключается в том, что он может превращать свой посох в меч, способный разрубить что угодно. Девушка, понимая, что у нее нет шансов, собирается сдаться, но смотрит на Рин, который пристально наблюдает за ней. Решившись, она достает еще шарики и начинает бросать их в него один за другим, пока Красаки не замечает, что окружен со всех сторон, кроме передней. Она заявляет, что теперь она заблокирует его последний путь к отступлению и бросает в него еще один шарик. Красаки легко его уничтожает. Внезапно она появляется прямо над ним, обманув его. У нее остается еще один шарик. Красаки бросает в нее нож, который разрезает ее рогатку и заставляет шарик упасть на землю. Девушка в шоке спрашивает: ты все это время прятал нож? Он отвечает, что нет, и объясняет, что и превратил в нож. Затем он говорит, что дает ей последний шанс сдаться. Сдавайся. Девушка улыбается и отвечает: спасибо, что дал мне такую возможность. Внезапно под ногами Красаки оказывается последний шарик, который отскочил от него раньше. Мяч осторожен. Если ты потеряешь 2, нам конец. Он отвечает: я знаю, и это из-за одного идиота, прежде чем выйти на арену.
Обратный отсчет начинается. Акира начинает задумываться о своих способностях, как и Акира действительно стреляет в Красаки. Но Красаки уклоняется от выстрела. Акира отвечает: «Я пошутил, но пусть это послужит тебе уроком». Его противник в ужасе говорит: «Этот парень опасен». Акира думает про себя: «Прости, Красаки, но это был единственный способ активировать мою способность». Если враг поверит, что способность Акиры — это пушка, Акира сможет свободно использовать ее. Акира делает несколько выстрелов, но его противник прикрывает себя барьером. Несмотря на если ты выиграешь, две девушки исполнят любое твое желание. Внезапно мужчина приходит в возбуждение и начинает хулиганить. Но тут откуда ни возьмись ему в лицо прилетает ботинок, и позади него появляется Акира, говоря: «Подними руки и сдавайся». Акира добавляет: «Когда я почему ты стреляла в меня раньше?» Акира отвечает: «Все в порядке. Я не стреляла в тебя». Сердито кричит Красаки: «Если бы я не увернулась, то была бы уже мертва. Я обязательно отомщу тебе». Начинается следующий матч между Юри и ее соперником. Камагири сомневается в способностях Юри, говоря, что она всего лишь слабая девушка. Даже раз. Похоже, это довольно невероятная сила. В этот момент появляется ведьма Маюн и объявляет, что это знаменует окончание второй программы. Но прежде чем мы перейдем к третьей, проигравшая команда понесет наказание. Всем закрывают глаза и дойти до того, что они будут убиты. Но как только они входят в комнату, они обнаруживают большое количество еды. Муни говорит, что нужно приветствовать победителей. «Теперь у тебя будет замечательный перерыв, пока проигравшая команда будет работать под твоим руководством». Уэйт, неужели это и есть то наказание, которого мы так боялись? Во время еды Рин говорит Акире: «Я был удивлен, когда ты выстрелил в своего товарища по команде. Я хочу узнать о тебе больше». Акира отвечает: «Держись от меня подальше». Добавляет он про себя: «Эта девушка опасна, и я не хочу иметь с ней никаких дел». Позже он спрашивает Юрия: «Не мог бы ты передать мне эту чашку чая?» Юрий отвечает: «Конечно, и спасибо». Добавляет она: «Этот мальчик очень добрый». Отвечает Акира: «Должно быть, это тяжело для такой девочки из средней школы, как ты». Потрясенная девушка восклицает: «Я учусь в 3 классе старшей школы. И это только потому, что я невысокая». После перерыва начнется третья программа. Мион объявляет, что каждая команда пойдет своим путем. Кстати, Трила. Позже Акира оказывается в комнате, где находит телефон. С него снимают наручники, и он слышит правила. «Теперь у тебя 100 очков. Собери одно, пожалуйста». Затем звонок заканчивается, дверь открывается, и Акира выходит в лес. Ему объясняют, что он будет получать по 10 очков за каждого побежденного. Акира понимает, что есть и другие такие же, как он, и решает исследовать местность. Внезапно перед ним появляется кто-то и преграждает ему путь. Начинается обратный отсчет, но когда он заканчивается, человек говорит: «Подожди, я здесь не для того, чтобы драться с тобой. Я хочу завербовать тебя». Прежде чем Акира успевает понять, что происходит, к ним подбегает группа каких-то людей. Оказывается, они преследуют Юри. Юрий прячется за Акирой, и когда мужчины подходят ближе, мальчик говорит: «Не бойся, я тебя защищу». Один из них смотрит на него и говорит: «Ты точно из зеленой команды, да? Как интересно. Мы заберем вас обоих, и наш босс будет очень доволен». Мужчины начинают вести себя странно, нелепо пританцовывать и говорить: «Мы из красной команды». Акира в замешательстве. Что происходит? Красная команда и зеленая команда? Он смотрит на них и видит лысого, еще одного с головой в форме банана и третьего, который ведет себя странно. Вдруг этот странный тип превращает свою руку в пушку. Юри, потрясенная, говорит Акире: «У него такая же способность, как у тебя». Лысый слышит ее и удивляется. Акира уверенно отвечает: «Да, у меня тоже есть способность с пушкой». Мужчины паникуют и верят ему. Акира пользуется моментом, стреляет и скрывается в дыму от взрыва. Когда мужчины приходят в себя, они понимают, что упустили его. Лысый говорит: «Это невозможно. Как мы скажем боссу, что упустили парня с пушкой?» Тем временем Ринка Ширин идет по темному переулку, держа в руке чью-то голову. Перед ней на стульях сидят двое. В этот момент Акира узнает человека, который следил за ним, и понимает, что он хороший человек, который пытался помочь. Акира говорит: «Спасибо, но не могли бы вы объяснить, что такое красная и зеленая команды?» Человек начинает объяснять. Третья программа посвящена формированию команд. Я из зеленой команды, а те, кто на вас напал, были из красной команды. Красная команда очень опасна. Ею руководят 2 человека с выдающимися способностями и безумной силой. Акира, ты сказал, что хочешь меня завербовать, верно? Человек ведет их на базу зеленой команды, и они с удивлением обнаруживают, что база похожа на деревню, где есть дома и люди, которые живут обычной жизнью, занимаются сельским хозяйством и работают. К ним подбегает девушка с ребенком на руках. Акира удивленно спрашивает, как здесь оказался ребенок. Человек отвечает, что его зовут Таро. Он здесь родился. Его мать была на 3-м месяце беременности, когда попала сюда. Акира видит беременных женщин, детей и стариков. Он думает, что заботиться о таком количестве людей непросто.
Члены зеленой команды должно быть невероятно сильны. Когда они встречаются с лидером, он представляется: «Я Ширасаги, а ты, наверное, Акира? Твоя способность канон. Мы рады, что ты присоединился к нам, потому что нам не хватает сильных способностей, как у тебя». Акира удивляется и думает, что у них действительно безумные способности. Лидер спрашивает Юри о ее способности. Она отвечает, что может увеличить свою физическую силу в 5 раз. Все удивляются и восклицают: «Это безумие. Это способность уровня плюс». Успокоившись, лидер объясняет: «Как вы знаете, цель третьей программы — набрать 1 очко. Очки отображаются на ваших телефонах и могут быть использованы для покупки еды или других товаров. Мы зарабатываем очки, выполняя задания, которые нам дает организация. Когда я только попал сюда, все работали в небольших командах, но позже появилась команда, которая быстро росла и начала силой набирать людей». Он добавляет, что красная команда не собирается покидать это место. Да, здесь не очень хорошо, но они считают, что в 4-й программе может быть еще хуже. Поэтому они используют свою силу, чтобы превратить это место в свое королевство. Они эксплуатируют тех, у кого способности слабее, чтобы те жили как короли. В этот момент появляется лидер красной команды по имени Агами, и эти молодые люди извиняются и просят прощения за то, что позволили Акире сбежать. Лидер говорит им, что все в порядке, ведь 1 или 2 пушки ничего не изменит. Затем он просит Рин принести им сок. В этот момент все успокаиваются, и лидер говорит: «Подойди и возьми». Когда лысый парень подходит, лидер разбивает бутылку о его голову и говорит: «Я же сказал, что убью тебя, если ты облажаешься». Один из них вмешивается и говорит: «Оставь его в покое». Это заместитель лидера красной команды по имени Куро. Агами отвечает ему: «Это не твое дело». Куро отвечает: «Я не против, если ты накажешь своих людей, но не устраивай беспорядок. Если хоть капля крови попадет на мою одежду, я его прикончу». Затем он поворачивается к остальным и приказывает: «Уведите этого человека отсюда и оставьте». Они быстро уводят его. После этого они начинают думать об Акире и говорят, что он кажется интересным. В этот момент лидер продолжает объяснять, что красная команда использует слабых как рабов, и поэтому мы создали подразделение, чтобы защищать и противостоять им, зеленую команду. Он добавляет, что есть еще и 3-я команда, которая объявила нейтралитет в этом конфликте и не имеет отношения ни к красной, ни к зеленой командам. Это синяя команда. Красная команда преследует других, зеленая команда противостоит им, а синяя команда остается нейтральной. В настоящее время 3-я программа разделена между этими 3 командами. Затем лидер спрашивает Акиру и Юри, не хотят ли они присоединиться и сражаться вместе с ними. Юри решает присоединиться, и лидер спрашивает: «А ты, Акира? Я не думаю, что ты присоединишься к синей команде. К тому же у тебя уже проблемы с красной командой, так что у тебя нет выбора, кроме как присоединиться к нам». Акира на мгновение задумывается, а потом говорит: «Нет, у меня есть другой выбор». Без предупреждения Акира подходит к лидеру и протягивает ему руку с явной враждебностью. Остальные быстро двигаются, но лидер останавливает их, говоря: «Он выстрелит, если вы двинетесь». Лидер добавляет: «Я не понимаю, что ты пытаешься сделать, но я был бы рад тебя выслушать». Акира в шоке и думает: это невозможно. Пушка не появилась. Даже если он знает, что моя способность — это пушка, почему она не проявилась? Может быть, он вообще не верит в мои способности? Юри кричит: «Опусти руку, Акира. Ты с ума сошел?» Внезапно пушка активируется. Лидер говорит: «Удивительно, значит, твоя способность — это пушка. Если хочешь узнать, к чему это приведет, выстрели и посмотри». Акира стреляет из пушки, но она внезапно исчезает, а перед лидером появляется щит. Лидер спрашивает его: «Я прошел испытание?» Акира отвечает: «Извините, я решил присоединиться к вам». Лидер отвечает: «Хорошо». Юри, конечно, все еще в замешательстве от того, что произошло. Лидер смеется и говорит ей: «Акира хотел узнать, есть ли у нас шанс победить красную команду под моим руководством». Входит пожилая женщина и говорит, что к ним стали присоединяться люди. Она добавляет, что это хорошо, но проблема в том, что комнат не хватает. Акира предлагает: «Не проблема, мы с Юри можем жить в одной комнате». Что? Они идут в комнату, и Юри очень нервничает. Ночью они сидят тихо, пока Акира не говорит: «Извини, что тебе пришлось жить со мной в одной комнате, но я хотел побыть с тобой наедине. Мне нужно кое-что тебе сказать». В этот момент Юри начинает думать об одном. Что мне ему ответить? Нет, что я чувствую к нему? Он протягивает ей листок бумаги и говорит: «Пожалуйста, прочитай это». Юрий, нервничая, берет листок и открывает его. Там написано: «Моя настоящая способность — телепатия». Она восклицает: «Что это?» Акира быстро отвечает: «Тише, не повышай голос. Поверь мне, пожалуйста, когда я говорю, что моя способность позволяет нам общаться мысленно». Юрий думает: это совсем не то, чего я ожидала.
Боже мой, как глупо было думать, что это что-то романтическое. Акира берет ее за руку и говорит: пожалуйста, попробуй представить, что я говорю с тобой мысленно. Юри колеблется, но пытается. Закрыв глаза, она слышит голос Акиры: Юри, если ты меня слышишь, сделай что-нибудь. Она быстро открывает глаза, и Акира спрашивает: ты меня слышишь? Юри отвечает: да, я слышу тебя мысленно. Акира говорит: хорошо. Теперь попробуй поговорить со мной. Юри закрывает глаза и пытается мысленно поговорить с Акирой, говоря: Акира. Он слышит ее. Она удивленно говорит: ладно, что это? Акира говорит ей: говори тише. Давай общаться только мысленно. Понял? Ладно. Акира объясняет, что это его настоящая способность, но он не хочет раскрывать ее, потому что за комнатой могут наблюдать. Они какое-то время общаются таким образом, что позволяет им лучше узнать друг друга. Акира говорит Юри, что его главная цель — закончить игру, и говорит, что он встретится с ведьмой Мион и заставит ее пожалеть о том, что она дала ему эту способность. Затем он просит Юри пожать ему руку и говорит: ты доказала мне, что я могу тебе доверять, и я хочу, чтобы ты тоже мне доверяла и сохранила мою способность в секрете. Договорились? Юри отвечает: поняла. Затем Акира глубоко вздыхает и говорит: моя настоящая способность — это не телепатия. Это то, во что верит другой человек. Внезапно они слышат звон колокольчика. Акира достает телефон и видит, что эта ведьма Мион обращается ко всем. Мион объявляет, что завтра будет миссия с упырями, но, как обычно, не сообщает никаких подробностей, прежде чем закончить звонок. Даже красная команда узнает об этом утром. Лидер объясняет всем, что эта миссия основана на сборе очков, и просит всех, кто способен сражаться, принять участие. Все делятся на группы, и Акира с Юри оказываются в одной группе. Тем временем мы видим Красаки, который присоединился к синей команде. Зеленая команда выдвигается, Юри держится за Акиру, пока они обсуждают и планируют в своих мыслях. Акира беспокоится, что раскрыл свой секрет Юри, будто отдал ей свою жизнь. Они приходят в назначенное место и видят Мион, сидящую наверху. Внезапно появляется группа упырей, и Мион объявляет: игра с упырями началась. Миссия закончится, когда будут убиты все упыри или когда убьют вас. За каждого убитого упыря вы получите 30 очков, и самое главное правило — не нападать на других участников. Битва началась, и когда упыри двинулись в атаку, некоторые участники испугались. Но лидер всех успокоил. Перед ним появляется упырь, и когда он нападает, лидер защищается щитом, и атака не приносит упырю никакого вреда. Внезапно упырь нападает на Акиру и его товарищей, но Акира стреляет в него из пушки. В это время другой участник использует способность телепортации. Акира и Юри продолжают разрабатывать стратегию, но внезапно появляется красная команда, и все удивляются, потому что они не хотели раскрывать свои способности перед ними. Лидер приказывает всем отступить, и они отходят. Сначала лидер думал, что упыри сосредоточатся на красной команде, но, к его удивлению, красная команда привела с собой невинных людей в качестве рабов. Упыри обращают внимание на пленников и убивают их. Становится ясно, что эти пленники двигаются против своей воли из-за способности Куро. Куро насмехается над лидером, говоря: ну и что ты теперь будешь делать, Ширасаги? Спасешь их или сбежишь? Упырь нападает на девушку, которую вот-вот убьют, но Акира понимает, что это та самая девушка из второй программы. Он быстро подбегает к ней вместе с Юри, чтобы спасти ее. Лидер приказывает всем помочь пленникам, и план красной команды срабатывает. Внезапно появляется огромный свирепый упырь. Акира стреляет в него, но выстрел не действует. Упырь нападает на Акиру и с силой швыряет его на дерево. Когда упырь приближается к Акире, лидер вмешивается и защищает его. Лидер получает несколько сильных ударов, но защищается с помощью своей способности. Лидер думает, раскрывать свою способность перед красной командой рискованно, но у меня нет другого выхода. Лидер наносит сокрушительный удар по огромному гулю, полностью пробивая его живот и сбивая с ног. Однако гуль поглощает остальных гулей, исцеляет себя и снова поднимается. Остальные пытаются помочь, но лидер кричит: «Стойте! Бегите и не беспокойтесь обо мне». Все чувствуют себя виноватыми, что оставили лидера, но Юрий говорит: «Я ни за что его не брошу», и бросается к нему. Юрий наносит мощный удар по лицу гуля. Лидер сердито оборачивается к ней и говорит: «Что ты здесь делаешь?» Гуль нападает на них, и Юрий оттаскивает лидера, едва успевая увернуться от атаки. Однако гуль пользуется их падением и готовится нанести смертельный удар. Внезапно Акира бросает бомбу прямо в лицо гулю, а затем присоединяется к Юрию, чтобы атаковать гуля поочередно. Несмотря на их усилия, атаки почти не приносят результата. Акира придумывает хитрый план и сообщает его Юрию телепатически.
Она в шоке говорит, это опасный план. Акира отвечает, я тебе доверяю. Он бросается к одному из зданий, заманивая Гуля внутрь, чтобы поймать его в ловушку. Красная команда с изумлением наблюдает за происходящим, и один из них говорит, он сам себя поймал. Этот парень что, сумасшедший? Гуль готовится нанести сокрушительный удар. Акира мысленно кричит Юрию сейчас. Юрий закрывает глаза, пока Гуль готовится нанести удар. Удар приходится с огромной силой, и все думают, что Акира мертв. Но ты думаешь, что он мертв, друг мой? Конечно, нет. Вдруг, откуда ни возьмись, перед упырем появляется Акира и стреляет из пушки прямо ему в пасть, отчего упырь взрывается. Юрий подбегает к Акире и обнимает его, говоря, ты меня так напугал. Больше никогда так не делай. Акира улыбается и отвечает «хорошо». Осознав, что она делает, Юрий внезапно отстраняется, краснея от смущения. Но, к всеобщему удивлению, упырь снова поднимается. Сколько раз эта тварь будет умирать и оживать? Вдруг спрашивает лидер красной команды и наносит один сокрушительный удар, который полностью обезглавливает упыря. Его сила кажется нереальной. Не раздумывая, Юрий бросается на лидера красной команды, но тот без труда хватает ее, как будто она ничего не весит, и швыряет на землю. Теперь, когда все упыри мертвы, миссия окончена, и правило, запрещающее нападать на других, тоже отменяется. Я прикончу вас прямо здесь. Но вдруг появляется ведьма Мион и бросает бомбу ему под ноги, говоря, я та, кто решает, когда все закончится. Она спускается со своего насеста и объявляет новую миссию. Это будет полномасштабная битва между красной и зеленой командами. Она объясняет правила. Побеждает та команда, чей лидер первым убьет лидера противоположной команды. Вы также можете заработать дополнительные очки, побеждая противников и связывая их телефоны с вашим. Куро, помощник лидера красной команды, возражает, это скучно. Добавьте более интересные условия. Например, если мы победим, все члены зеленой команды умрут одновременно. Мион без колебаний соглашается. Ширасаги в ярости вмешивается. У нас здесь дети и пожилые люди, которые не имеют никакого отношения к драке. Как они могут умереть без причины? Но Миан игнорирует его возражения, говоря, что решение окончательное, и объявляет, что битва начнется через 7 дней. Затем все возвращаются, и лидер вызывает Акиру, чтобы поговорить с ним о чем-то. Но сначала он спрашивает, я хочу задать тебе вопрос. В чем твоя истинная сила? Я видел, как Гуль раздавил тебя, и выжить после такого нападения невозможно. Что именно ты сделал? Акира отвечает, моя сила не пушка, но больше я ничего не могу сказать. Однако я обещаю, что буду сражаться за нашу команду и уничтожу красную команду. Тем временем кто-то врезается в дерево. Оказывается, он напал на слабую девушку, но спас ее тот, кто его оттолкнул. Этим человеком оказывается Камагири. Затем девушка ведет Камагири на базу синей команды. Там все спрашивают его, кто ты, откуда ты, но девушка пытается объяснить, что он хороший человек и спас ее. В этот момент Акира и Юри радостно встречают Камагири. Все чувствуют, что снова встретились. Юри успокаивает команду, говоря, что он их союзник, и просит не волноваться. Все извиняются перед Камагири, и он отвечает, все в порядке. Позже, когда Акира заходит внутрь, Татара Ринго зовет его, чтобы поблагодарить за помощь. Акира отвечает, не нужно меня благодарить. Но на самом деле она хочет не просто поблагодарить его. Она хочет выразить свои чувства к нему, но стесняется. Акира говорит, ладно, я пойду. У меня есть дела. Она отвечает, подожди, и пытается начать разговор, говоря, я хочу поговорить с тобой о твоей истинной силе. В этот момент Акира становится серьезным и спрашивает, что ты имеешь в виду? Девушка понимает, что не стоило задавать этот вопрос. В это время мимо проходит Юрий и видит эту сцену. Девушка говорит, что ее способность знать способности других. Например, способность Камагири стать непобедимым на 2 секунды, верно? Акира быстро затаскивает ее внутрь и закрывает дверь. Юрий в шоке. Акира ударяет рукой по стене рядом с девушкой и спрашивает, «Зачем ты мне это рассказываешь?» Девушка просит его стать ее напарником в бою, объясняя, что она знает все способности красной команды, потому что когда-то была их пленницей. Акира соглашается, и после этого девушка выходит, чтобы встретить Юрия и поздороваться с ним. Юрий начинает обдумывать ситуацию. Утром Акира приходит к ней и говорит, «Я хочу, чтобы ты пошла со мной, мы могли бы провести время вместе, но сейчас я иду на встречу с синей командой, так что будь готова, когда я вернусь». Тем временем на базе красной команды появляется девушка и злится, когда видит Рин Каширин, потому что не хочет, чтобы какая-то другая девушка приближалась к лидеру. Появляется еще один человек и говорит, что был в плену у синей команды, но шпион помог ему сбежать. Затем он говорит лидеру, что шпион передал ему сообщение и попросил передать его тебе. В сообщении говорится, что он видел, как огромный гуль ударил Акиру из пушки. Эта атака должна была его убить, но каким-то образом он остался жив. Куро погружается в раздумье, понимая, что происходит что-то загадочное. Затем он поворачивается к лидеру и говорит, что нам нужно сосредоточиться на Акире,
потому что, как мы и подозревали, его настоящая способность не пушка. Тем временем Акира и Юрий направляются к команде синих. Юрий спрашивает его, зачем мы вообще туда идем. Он отвечает, что для переговоров. Но есть и другая причина, потому что я хочу побыть с тобой наедине. Юрий вот-вот взорвется от смущения. Но правда в том, что Акире нужна ее помощь, чтобы использовать свою способность. Проблема в том, что он не может двигаться из-за ее силы. Юрий спрашивает его, почему я могу контролировать ее, а ты нет. Он отвечает, что не знает, может быть потому, что ты особенная или что-то в этом роде. Позже мы узнаем, что Акира смог увернуться от атаки Гуля, потому что Юрий помогла ему телепортироваться. Он просит ее представить, что он превращается в кого-то другого, и она делает это, превращая его в ту девушку. Затем он спрашивает ее, почему она выбрала именно эту девушку. Она отвечает, что без особой причины, но Акира догадывается, что она видела его с этой девушкой вчера. Он объясняет ситуацию, чтобы избежать недопонимания. Позже они встречаются с командой синих, включая Крисаки. Когда лидер команды видит Юри, он говорит, что она милая и у нее большая грудь. Акира просит его выделить нескольких членов его команды, чтобы помочь в войне против красных, но лидер отказывается. Акира предлагает 200 очков за каждого участника. Однако лидер все равно отказывается и говорит, что согласится при одном условии – отдай мне эту девушку. Акира без колебаний отвергает это предложение. Затем лидер спрашивает, она твоя девушка или что-то в этом роде? Стоит ли она 10 или 20 человек, которых я мог бы послать тебе на помощь? Акира отвечает, да, 10 или 20 человек не сравнятся с Юри. Если тебе нужен Юрий, присоединяйся ко мне и выполняй мои приказы. Я знаю, что ты очень силен. Лидер смеется и говорит, хорошо, я поговорю со своей командой. Тем временем группа старейшин подходит к лидеру и просит его позволить им присоединиться к битве. Лидер сомневается, боясь, что они могут пострадать, но они умоляют его, и он в конце концов соглашается, говоря, ладно, если у вас есть желание защищать других, то вы, несомненно, будете сильными. Старейшины очень рады. Ночью все собираются, чтобы поесть и насладиться спокойной и веселой атмосферой. Мы видим ребенка с мамой, который хочет участвовать в битве. Молодой человек, восхищающийся ею, с трепетом наблюдает за ней, впечатленный ее решимостью сражаться, несмотря на то, что она мать и у нее есть обязанности. Он хочет признаться ей в своих чувствах, но двое других прерывают его и портят момент. На следующий день начинается битва и объясняются правила. Команда получает 1 очко за каждого противника, чей телефон они забирают. Есть 5 башен, и если команда разместит телефон в одной из них, они получат 10 очков. Очки можно использовать для таких услуг, как отправка сообщения всем через громкоговоритель, определение местонахождения конкретного человека, лишение кого-то способностей или даже выяснение размеров майона. Наконец, каждая команда должна выбрать своего короля, и если король погибнет, игра закончится. Команда выбирает своего короля, и игра начинается. Все отправляются к первой башне. Когда они идут ко второй башне, они чувствуют что-то странное и останавливаются. Одна девушка говорит одному из членов команды, иди и захвати башню как можно скорее. Молодой человек делает шаг, но внезапно мост под ним рушится, и он падает. Оказывается, это сделал сам вражеский король, а затем атаковал с невероятной скоростью, в одно мгновение убив 2 членов команды. Девушка готовится к бою, достает меч, а король говорит, я уничтожу вас всех. Она нападает на него, но он с легкостью уклоняется от ее атак, словно играет с ней в какую-то игру. Ее меч ударяется о землю, и она разбивает ее. Король говорит, ты держишь этот тяжелый меч так, будто он ничего не весит. Это твоя способность? Девушка продолжает атаковать, но ситуация не меняется. Внезапно король хватает ее меч и говорит, это все, на что ты способна? Она ухмыляется и отвечает, я специально замедлила атаку, чтобы ты схватил меч. А теперь, используя свою способность, я значительно увеличиваю вес меча. Меч становится таким тяжелым, что король не может его удержать. Но вдруг он ломает меч и наносит мощный удар ногой, от которого девушка отлетает к стене. Она падает без сознания. Король наступает на нее, ломая ей руку, затем бросает ей меч и говорит, вставай и сражайся. Я буду играть с тобой, пока не придет твой король. В этот момент появляется член красной команды, пожилой мужчина, который использует свою способность, чтобы сжечь одного из врагов дотла. Он поворачивается к 2 оставшимся членам команды, чтобы убить и их. В другом месте девушка, вооруженная мощными веерами, побеждает всех на своем пути, а самурай мастерски расправляется с противниками с ужасающей точностью.
Ситуация напоминает кошмар, и самурай охотится за Акирой. Тем временем Кумагири получает неожиданный удар, в результате которого ему отрубают руку. Чтобы понять, что произошло, давайте немного вернемся назад. Кумагири заметил пятна крови на рубашке противника, из чего сделал вывод, что тот убил своих товарищей. Разъяренный Кумагири схватил врага за шею, но тот прикоснулся к своим наручам, и они сжались. Тогда Кумагири понял, что способность врага уменьшать предметы. Шокирующий поворот произошел, когда враг привязал веревку к руке Кумагири и дернул ее полностью, оторвав конечность. Вернувшись к королю, он уже победил девушку и схватил ее за голову, готовясь нанести последний удар. Но в последний момент появляется Юрий и спасает девушку. Она отводит девушку в сторону и говорит королю: «Как ты смеешь нападать на женщину, у которой есть ребенок?» Король насмешливо смеется и говорит: «Тогда, когда я убью ее ребенка». Юрий приходит в ярость и вступает с ним в ожесточенную схватку. Король поражен ее скоростью, и Юрий вспоминает совет Акиры: используй свою ловкость, чтобы одолеть его силу. Она быстро атакует и отступает после каждого удара, сбивая короля с толку этой тактикой. Когда король хватает ее и притягивает к себе, она вспоминает совет Акиры: если он схватит тебя, он попытается притянуть тебя к себе и этим воспользуется. Следуя плану, она наносит мощный удар ему в лицо. Юрий продолжает безжалостно атаковать короля, пока тот не падает на землю. Но этого недостаточно. Король снова поднимается, решив продолжать бой. Тем временем команде синих удается схватить шпиона с помощью Ринго. Акира попросил ее найти кого-нибудь, кто скрывает свои способности. Шпион отказывается раскрывать какую-либо информацию, поэтому Ринго берет дело в свои руки и пытается поговорить с ним. Она говорит с ним ласково, обрабатывает его раны и проявляет сочувствие, что его удивляет. Позже она идет за водой для него, но, вернувшись, с ужасом обнаруживает, что шпион мертв, убит неизвестным. Подозрения распространяются среди команды, и они начинают подозревать другого шпиона. В конце концов выясняется, что убийцей была пожилая женщина. В другом месте Акира встречается с Рин Каширин, чтобы обменяться чем-то. После обмена Рин пытается соблазнить Акиру, используя свое тело, но он решительно отвергает ее, говоря, что это неуместно, и поспешно уходит. Затем Рин достает телефон и звонит кому-то, говоря: «Я нашла того Акиру, которого вы искали». Акира убегает, вспоминая, как из-за своих решений потерял Юри. Он попросил ее пойти с ним на встречу с Рин. Хотя Юри хотела помочь матери, на которую напал король, она сказала: «Поверь мне, это ради команды». Но Юри, которая чувствовала себя просто инструментом для его планов, не могла этого вынести. С грустью посмотрев на него, она сказала: «Ты просто используешь меня для своих стратегий, не так ли?» Затем она ушла в слезах, оставив Акиру позади. Пока Акира бежит, на него внезапно начинают сыпаться ножи, и он понимает, что их бросает Красаки. Красаки говорит: «Наконец-то я тебя нашел, я отомщу, как и обещал». Красаки нападает, но Акира стреляет из пистолета, и пуля попадает в дерево. Красаки насмехается над тем, что Акира плохо прицелился, не зная, что Акира целился в дерево, чтобы оно упало на него. Красаки хватается за ветки дерева, превращает их в ножи и бросает в Акиру. Внезапно Красаки чувствует убийственную ауру и видит, что кто-то нападает на Акиру сверху. Красаки предупреждает Акиру, который едва успевает увернуться от удара в последний момент. Таинственный мужчина нападает на Акиру, а Красаки бросает в него ножи, крича: «Я единственный, кто может убить Акиру». Красаки предлагает Акире объединиться, чтобы разобраться с этим человеком. Но мужчина одним взмахом меча срубает все деревья позади них. Акира выпускает еще один взрывной снаряд, который создает облако пыли и позволяет ему с Красаки сбежать. Красаки пытается напасть на мужчину сзади, но тот предугадывает его действия и легко отбивает атаку. В этот момент Акира выпускает еще один снаряд, который разбивает ближайшее дерево. Мужчина блокирует атаку и отражает ее обратно на Акиру. Красаки замечает, что обломки дерева падают на мужчину, и пользуется моментом, чтобы напасть на него с помощью метательных ножей, которые в итоге его убивают. Тем временем девушка, возглавляющая армию вертолетов, убивает всех, кто стоит у нее на пути. Но одна из ее жертв, находясь на грани смерти, использует свою способность, чтобы свернуть шею кукле и бросить ее в девушку. Как только кукла касается девушки, ее шея поворачивается, и она падает, будто мертвая. Но она встает, выпрямляет шею, как ни в чем не бывало, и продолжает сражаться. В ярости она готовится прикончить жертву, но внезапно появляется Рин Кассиин. Увидев Рин, девушка решает убить ее первой.
Из-за их взаимной ненависти начинается бой. Рин отражает ее атаки с помощью шестеренок, которые появляются у нее на ногах. Девушка призывает свою армию, чтобы напасть на Рин, серьезно ранит ее и заставляет истекать кровью. Внезапно Рин бросает в девушку свою кровь, и та покрывается шестеренками. Несмотря на это, девушка продолжает нападать. Рин хватает ее за руку и прижимает к дереву, а затем бежит в определенном направлении. Девушка кричит и пытается остановить Рин, понимая, что та направляется к мужчине с коробкой. Рин ударяет по коробке, и оттуда начинает течь кровь. Девушка падает, и становится видно, что в коробке было ее настоящее тело, а способность позволяла ей переносить сознание в другое тело. Мужчина, который нес коробку, оказался способен оживлять и управлять игрушками, но его заставили работать на девушку. Рин не проявляет жалости и убивает его мечом. Кстати, способность Рин создавать шестеренки из своих телесных жидкостей. В это время Кумагири все еще сражается с мужчиной, используя веревки. Ситуация для Кумагири становится критической, когда веревки начинают опутывать его со всех сторон. Внезапно противник двигается с молниеносной скоростью и набрасывает веревку на шею Кумагири, собираясь его задушить. Но прежде чем он успевает осуществить свой план, появляется девушка и спасает Кумагири. Разъяренный мужчина бросает в нее нож. Кумагири заслоняет ее собой, и нож попадает ему в тело. В этот момент Кумагири вспоминает свое болезненное прошлое. Он очень любил своего старшего брата, но в трагической аварии тот попал под грузовик и умер у него на глазах. Это событие заставило Кумагири поклясться использовать свою способность, чтобы защищать других. Его способность дает ему неуязвимость на 2 секунды. Мужчина снова связывает Кумагири, но тот разрывает веревки и наносит решающий удар, завершая бой. Тем временем молодой человек сражается с жестоким стариком, чьи атаки оставляют на нем ожоги и раны. Акира подбегает к месту происшествия, оттаскивает молодого человека и вступает в бой сам. Акира бросает камень в старика, но тот легко его расплавляет. Акира пытается понять, в чем заключается способность его противника, и понимает, что она основана на химической реакции, что объясняет ожоги на теле молодого человека. Старик впечатлен интеллектом Акиры, но спрашивает, что насчет тебя, я слышал, что твоя способность не связана с пушкой. Акира на мгновение замирает, и старик пользуется моментом, чтобы уверенно подойти к нему. Но Акира достает меч, и старик понимает, что это тот самый меч, который принадлежал его товарищу. Старик удивляется, неужели он смог победить его и скопировать его способность? Акира отвечает точно и бьет старика мечом, разрубая его пополам. После боя Акира забирает телефон старика и связывается с ним, забирая очки. Тем временем коварная старуха пытается предать командира, но он защищается, используя свою способность. Она признается, что была на их стороне, но предала их, узнав, что лидеры красной команды ее сыновья. Командир пытается успокоить ее и поговорить, но она берет в заложники ребенка и угрожает убить его, если он не сдастся. Командир решает сдаться, но она стреляет в него, убивая его. Старуха звонит Куро, чтобы сообщить ему, что она убила командира и что они победили. Но Мион шокирует ее новостью, что игра еще не окончена, потому что король не убит. Куро удивлен, но понимает, что обеим командам разрешили выбрать своего короля. Вдруг позади Рин появляется Акира и спрашивает: «Так ты и есть король?» В это же время старуха в ярости начинает крушить все вокруг. Она требует, чтобы Рин сказала ей, кто настоящий король, иначе она убьет ее. Рин в ужасе, потому что ее способность очень слаба. Она может использовать способности других людей только в 10-й доле от их силы. Но Рин вспоминает слова Акиры, которые придали ей смелости, и решает попробовать. Она впервые использует свою способность и копирует способность канона, но, к ее удивлению, та превращается в автомат. Хоть он и меньше по размеру, но стреляет гораздо быстрее. Поняв, на что способна ее способность, Рин просит старуху увести ребенка в безопасное место, чтобы он не пострадал во время боя. К ее удивлению, старуха подчиняется и уводит ребенка. Начинается бой, но Рин, не привыкшая сражаться, не может прицелиться. Старуха использует пыль как прикрытие и нападает на Рин сзади, сбивая ее с ног. Рин снова пытается прицелиться, но колеблется, потому что не может заставить себя убить кого-то. Старуха смеется и говорит:
Я знала, что ты этого не сделаешь. Затем она бьет Рин по голове и продолжает безжалостно избивать ее. Старуха говорит Рин: я прожила свою жизнь в аду, но теперь начну новую жизнь с моими сыновьями и сама воспитаю ребенка. Рин кричит сквозь слезы: я никогда тебя не прощу. Она со всей силы ударяет по горе, разрушая ее. Затем она говорит старухе: ребенок был здесь, и я убила его. Это лучше, чем позволить тебе забрать его. Старуха в шоке бросается к горе искать ребенка, но не находит его. Позже выясняется, что Рин обманула ее, и ребенок все это время был в безопасности вместе с Рин. Она сказала ей, что ребенка там нет, и что она использовала свою пушку, чтобы изменить ландшафт и обмануть ее. Затем она собралась силами и снова выстрелила из пушки, обрушив гору на старуху и убив ее. Тем временем Акира начал сражаться с Куро. Внезапно девушка перехватила удар Акиры. Выяснилось, что Куро управлял ею и всеми остальными. Кто-то разбил большой шар и запустил его осколки в Акиру. Акира вспомнил, как Рин объяснила ему способность Кааро, известную как создание рабов. Она сказала ему, что когда их схватили, Агами собирался их убить, но Кааро вмешался и спас их. Его целью было заставить их чувствовать себя счастливыми и благодарными, чтобы он мог использовать свою силу. Его способность позволяла ему превращать в рабов всех, кто был ему благодарен. Куро уверенно заявил Акире: тебе конец. Он приказал своим рабам наступать. Но Акира спросил его: это твое королевство? Внезапно Кааро рассмеялся и сказал: хватит. Он повернулся к Акире и добавил: не говори так много. Ты просто тянешь время. В этот момент на Акиру надели рабский ошейник. Акира, ошеломленный, воскликнул: не может быть. Куро ответил: когда я приказал своим рабам остановиться, ты, должно быть, почувствовал облегчение и подумал: слава богу, что мне нужна была только твоя благодарность, чтобы поработить тебя. Он заковал Акиру в цепи и сказал: а теперь покажи мне свою истинную силу. Я знаю, что пушка — это не твоя настоящая способность. Шпион рассказал мне все о твоей битве с гулями. Ты должен был погибнуть, но каким-то образом выжил. А теперь покажи мне свою настоящую способность. Внезапно Акира телепортировался и появился позади Куро, но его рабы успели его схватить. Куро ухмыльнулся и сказал: я знал, что ты телепортируешься сюда и попытаешься напасть на меня сзади, поэтому я подготовил своих рабов. Он вытащил нож и нанес Акире удар, который, казалось, был смертельным, и лезвие окрасилось в красный цвет. Акира упал на землю, а Куро насмехался над ним. «Это все было частью моего плана с самого начала», — вдруг сказал Акира. «Нет, это ты проиграл. Вся эта ситуация была частью моего плана, и даже твой план был учтен в моем». Куру был в шоке, вспомнив о способностях командира. Он попытался снова ударить Акиру, но тот заблокировал клинок с помощью силы командира и нанес смертельный удар, который положил конец битве. Цепи порвались, и рабы Куро были освобождены. Теперь вы, наверное, задаетесь вопросом, как Акира остался жив, несмотря на то, что его ударили ножом в живот. Ответ просторечный. Он надел на себя мешки с мясом, чтобы они приняли на себя удар. Ты можешь в это поверить, бро? Акира спланировал все это с того момента, как узнал, что может превращаться в других людей. Он попросил Юри помочь ему превратиться в шпиона, которого поймали. Затем он отправился на базу красной команды, чтобы внушить Кира ложные мысли о его способностях. Все это привело к тому, что план Кира обернулся против него. В это же время Юрий, Камагири и Кирисаки сражались с королем, на которого нападали со всех сторон, и он был в ужасном состоянии. Внезапно король пришел в ярость и высвободил свою безумную силу. Он набросился на Кирисаки и ударил его с такой силой, что сломал ему руку, а затем снова ударил, впечатав в стену. После этого он подошел к Юри и ударил ее с такой силой, что сломал ей ногу. Камагири попытался помочь ей, но его сбили с ног одним ударом. Король был вне себя, но Юри все еще стояла, собрав всю свою энергию, и бросилась на него со всей силы. Они столкнулись, ее рука была сломана, а его рука треснула одновременно. Он наносил ей удары, но она блокировала их сломанной рукой. Король был потрясен ее стойкостью. Она собрала все силы для последнего удара и ударила его, но, к ее удивлению, ничего не произошло, и ее способность внезапно исчезла. Он нанес ей удар, от которого она отлетела, и сопротивление было сломлено. Внезапно из ее телефона появился Мион и сообщил, что способность Юри запечатана. Оказалось, что Куро потратил свои очки, чтобы запечатать ее способность в качестве прощального подарка Агами, зная, что тот скоро умрет. Агами поднял руку, готовый прикончить Йори, но вдруг раздался громкий голос, приказывающий ему остановиться. Это был голос Акиры,
который использовал свои очки, чтобы отправить сообщение, которое услышали все. Он сказал Агаме: «Я король зеленой команды». И предложил ему сделку. «Если ты не убьешь Юри, я сражусь с тобой прямо сейчас. Но если ты откажешься, я убью Каро». Агами задумался над предложением, а затем снова позвонил Акире, сказав: «Каро все равно умрет, не так ли?» Акира был шокирован, а Агами разозлился, поняв, что его брат уже мертв. Агами сказал Акире: «Я принимаю твое предложение. Ты убил моего брата, поэтому я убью тебя». Акира потребовал доказательств, что Юри все еще жива. Агами привел ее в чувство, и она поговорила с Акирой, убедив его, что с ней все в порядке. Акира идет навстречу Агами, и как только он подходит, Агами со всей силы набрасывается на него, почти прикончив его. Но Акира кричит: «Теперь твоя очередь, Юрий». Она использует свою способность, которая в 10 раз увеличивает его физическую силу. Акира наносит мощный удар Агами, сбивая его с ног. К всеобщему удивлению, Агами поднимается. Он говорит Акире, что опасения Куро были обоснованными, и что именно тебя, Акира, нам следовало опасаться больше всего. Сказав это, Агами падает на землю. На этом игра заканчивается, и все начинают аплодировать Акире. Толпа радуется, услышав эту новость. После победы Акира и Юри празднуют свою победу. Маян подходит поздравить их, и к пострадавшим начинают подходить медики. Она говорит Акире, что скоро он отправится в башню, чтобы завершить подготовку к коронации. Акира идет к реке, чтобы умыться, и вдруг перед ним появляется лидер синей команды. Он поздравляет его с победой и говорит: «Я все видел». Акира напрягается, гадая, что же он видел. Парень говорит: «Не волнуйся, я знаю, о чем ты думаешь. Я расскажу тебе о своей способности, и думаю, ты уже знаешь о ней». Акира в шоке, когда замечает положение рук парня и вспоминает пушку. Парень действительно использует свою способность и стреляет, сбивая Акиру с ног. Затем он говорит: «Передай Маян, что я делаю свой ход». «Нет, неважно, я уверен, что она сейчас наблюдает за нами. Моя цель — убить Маян, и мне нужна твоя помощь. Если откажешься, я тебя убью». После этого парень оставляет Акиру лежать на земле. Акира закрывает глаза, а потом просыпается и говорит, что это был неприятный сон. Он умывается, завтракает и собирается в школу. Когда он выходит из дома, то встречает Юри в торговом центре. Она подбегает к нему и обнимает его. Акира смотрит на свои руки, на которых все еще видны следы от наручников, и говорит, что игра еще не окончена. Пока они идут, мы видим, что Мион наблюдает за ними издалека. Возможно, ты задаешься вопросом, чем закончилась эта странная история, и я тоже был озадачен. Поэтому я поискал в интернете мангу, чтобы узнать, чем все закончилось. Я узнал, что перед 4-й программой, которая пройдет в Токио, был перерыв.